Всем привет, с вами Куцер, и вот мы первый выпуск программы 10 оленей World of Tanks. Итак, поехали, 10 место. На 10 месте расположился игрок с ником А1012209. Ну, что здесь можно сказать, это очень маленький средний урон, очень маленький процент попадания, очень маленький процент побед. Средний опыт за бой это просто вообще нечто. 182. Так, перейдем к технике. Ну, как мы видим, это типичный классовод, человек, который пошел на советские тяжи, на советскую ветку тяжей, в основном, как и все начинающие игроки. И у него, что хочу отметить, это нанесенный урон 462 единицы за бой. Ну, это я не знаю. Я бы сейчас матюкнулся, но не могу, потому что бабушка тут рядом. 462 средний урон, это получается сколько? Полтора выстрела за бой. Ну, блин, я не могу. Без комментариев. Переходим к 9 месту. И на 9 месте у нас игрок под ником Егор 07261. 10 тысяч боев, 45% побед, 359 средний опыт за бой, 413 средний урон и 41% попадания. Ну давайте к технике перейдем. Что мне у него нравится, это класс. 418 урон за бой. Блин, мое сердце, мои глаза. 418 выстрел за бой. За 1000 боев не научиться играть. Ну, просто нечто. Еще хочу отметить один танк, это 704. 1280 средний урон, ребят, я просто в шоке. Делать полтора выстрела на 704 при альфе 950-800. Перейдем к 8 месту. И вот игрок, занимающий 8 место под ником Taken20. 5600 боев, 45% побед, 50% попадания, средний урон за бой 266, средний опыт за бой 247, максимум уничтожено за бой 10. Ну, это просто на Т-18 сделано. Это не очень тяжело. Так, перейдем к его Т-3485, 347 урон. Это 2 выстрела с копеечками, там почти 3 выстрела, даже меньше. Т-29, 457 урон, это получается сколько? 2 выстрела, даже чуть, ну да, где-то 2 выстрела. Потом перейдем, давайте к его нагибучему Т-18. Т-18, вот он. Ну, что сказать, пацан стату поднимает. Пожелаем ему удачи и перейдем к 7 месту. Итак, ребята, вот 7 место. Игрок под ником 2002 Дани. 2500 боев, 46-79, 152, средний урон, 44% попадания и 187 опыт за бой, средний. Техника. Ну, это Т-3485, я хотел отметить его. Нанесенный урон за бой средний 255. Это просто жесть. А смотрите, теперь прикол на Т-43. 316 там, ну, блин. Я не знаю. Слов нет. На 7 уровне 316 урона. Это что такое? Я вообще не помню. Это считать, если так, то 2 выстрела. Блин. Ладно, давайте перейдем к 6 месту. И вот на 6 месте игрок, ой, сори, и такая рожица кривая. С 520 рейтинг эффективности, 7000 боев, 44 стата, 248 средний урон и 301 средний опыт за бой. Давайте к технике перейдем. Ну, это через острешки пошел, через тяжей, ну, через... Так, и давайте просто посмотрим его ИС-8. 672 урона. Что такое 672 урона на ИС-8? Это нечто. Это делать выстрел, еще копеечку и тарануть там тарануть какую-нибудь ЛТшечку, 90 какого-нибудь там, сотку какую-нибудь, не знаю, 50-100. Т-54, просто статистика на нем, я с Т-54 его просто в шоке был. Это как надо на нем 37% побед и 490 средний урон. Это, ребят, давайте перейдем к 5 месту.
На пятом месте расположился у нас игрок под ником 25 Рус Алексей 89. 7400 боев, 44 стата, 46% попадания, 333 средний урон, 358 средний опыт за бой. Перейдем к технике. Ну, я сейчас вам просто покажу Т-34. 683 урона на Т-34, 8 уровень. Альфа у него 350, там 400, редко когда вылетает, ну, вот 400. Это получается 1,5 выстрела. Давайте посмотрим его топы, и это и 7. 1187 урон. На 10 уровне, при альфе 500. Ладно, давайте переходим к 4-му месту. И вот оно, 4-е место. Давидов Иван, 16589 боев, 42% побед, 58% попадания, 263 средний урон за бой и 353 средний опыт за бой. Меня этот игрок просто привел в шок. Я не мог отойти долгое время. Это просто жесть. Имеет 435 рейтинг эффективности. Ну, давайте перейдем к технике, вы все сами увидите. Черчилль 3, 168 средний урон за бой. Ну, блин, я вообще в шоке. Вот льва, со льва я уходил, просто жесть. 39% побед, 1860 боев и 314 средний урон. Это просто нереально. Один выстрел делать в каждом бою. Даже некоторые бои, наверное, так, давайте, максимальный урон за бой 347. Каким раком он это сделал, я не понимаю. Итак, ребят, давайте перейдем к тройке победителей. Итак, 3-е место. 12 тысяч боев, 357 рейтинг эффективности, 43% побед, 201 средний урон и 279 средний опыт за бой. И меня просто в шок привел Т-34. 39% побед, 287 средний урон. Что это такое? Что? Я не знаю. У меня, ребят, тут сейчас реально слова закончатся. Сейчас буду матюкаться. Просто я с таких игроков, я смотрю их уже по 3-му, по 4-му разу. Мне уже глаза болят от них. Я просто ничего не могу. Блин, как же мне страшно на них смотреть уже. Это просто какие-то ужастики, я не знаю. Я когда Слендермена проходил, мне и так не страшно, так страшно не было. Ладно, давайте, ребят, перейдем ко 2-му месту. На 2-м месте игрок под ником Skif 94. 322 рейтинг эффективности, 10 тысяч боев, 41% побед, 59 попадания, 216 средний урон, 311 средний опыт за бой. И вот мне нравится его С8. Это я в шоке с этого танка, с его статы. Вы, ребят, посмотрите на средний урон, 368. Процент побед, количество боев, количество фрагов за 900, почти за 1000 боев. Ну просто я не знаю, ребят. Давайте перейдем к победителю сегодняшней программы. Итак, 1-е место. И вот оно, ребята, 1-е место. СГ ВАК 98. 22 тысячи боев, 42% побед, 328 средний урон, 68% попадания, 350 средний опыт за бой. Приготовьтесь. Посмотрите на его Черчилля. Посмотрите на его Супер Пешинга. Посмотрите на Борща. Ё-моё. 401! Урон, я Борща просто его не видел. Не зря я его, ребят, поставил на 1-е место. Я просто в шоке с таких людей. Давайте посмотрим. Так, любой танк вот просто по выбору, да? Это будет пускай... так, 204 урон. ПЗ СВ-5. Просто жесть. Ну, и все, вот все 10 победителей. Это и все линии, про которых я хотел рассказать. Не забывайте поставить лайк и подписаться на канал. Пишите в комментариях ники отборных раков для 2-й части видео. Всем спасибо, всем пока. С вами был Куцер. До новых встреч.